Всем привет! Меня зовут Лена. Добро пожаловать на мой канал. Я очень сильно хочу сделать камин декоративный. И на данный момент камин я буду делать вот из такой коробки. Высота этой коробки составляет 86 сантиметров, глубина 23 сантиметра и ширина коробки 77 сантиметров. Вот примерно таких размеров получится мой камин, но в итоге он будет немного выше, потому что я буду делать ему еще верхнюю такую полочку, и внизу будет подставка. Если вам интересно, обязательно оставайтесь со мной, и в конце видео вы посмотрите, что у меня получилось. Взяла линейку-карандаш, сейчас нужно будет расчертить, для того, чтобы можно было вырезать уже. Здесь я решила, как поступить. Внизу я буду отступать, получается, 11,5 сантиметров, строго вот до этой синей линии. По бокам я здесь наметила по 15 сантиметров, скорее всего так и оставлю, и вверху я отступлю 20 сантиметров. Я вырезала листы картона, получилось у меня 5 вот таких листов, это для дна моего камина. Сейчас мне нужно их между собой склеить, склеивать буду я вот таким клеем, и потом, после того, когда все листы проклею и сложу друг на друга, положу сверху какой-то груз для того, чтобы они приклеились друг к другу. Начинаю клеить. Проклеила дно камина, между собой просто склеила 5 листов картона. Сверху сейчас положила стопки книг, для того, чтобы они немного прижимали. И все приклеилось ровно. Приклеиваем камин к основанию, хорошо промазываем клеем ПВА. Из картона примерно вымеряем верх камина, делать мы будем его скошенным. Вырезали примерно вверх камина, теперь нужно проклеить. Скреплять на время высыхания клея будем с помощью саморезов. После того, как клей высохнет, их просто нужно будет убрать. Клей высох, отрезаем лишнее от крышки камина и приклеиваем к основанию.
обклеила камин, в итоге не салфетками, а просто белой бумагой. Потому что салфетками, я так поняла, нужно несколько слоев накладывать. Они очень сильно впитывают клей. Клея уходит много, поэтому вот такой вариант лучше. Просто обклеила белой бумагой. Обклеила я его и с этой стороны, и здесь сверху, и здесь сзади тоже обклеила все. Вот такие кирпичики из картона я нарезала. Скруглила немного края у каждого кирпичика, потому что неаккуратные совсем были края, такие острые, некрасиво. Мне не понравилось. Я их немного скруглила. Сейчас буду приклеивать кирпичики. Сверху потом приклею салфетки. И уже можно будет красить после того, как все высохнет, просто белой краской. Салфетки я использую самые дешевые, купила в магазине «Пятерочка». Приклеиваю с помощью клея ПВА. Достаточно будет одного слоя. Так выглядит камин, обклеенный салфетками. Сейчас нужно будет его сверху покрасить белой краской, и он практически готов. Краску специально я не покупала. Использую ту, которая осталась после покраски стены. Время высыхания 1 час, никакого запаха нет. Краска это моющаяся на водной основе белого цвета. Красить я буду одним слоем. Камин готов. Мне кажется, что получилось неплохо. Мы старались. Сейчас его немного украсили, но перед Новым годом, когда поставим елку, оформим камин уже по-другому. Поэтому, кому интересно, подписывайтесь на наш канал. Давайте вместе ждать Новый год. Если вам понравился наш камин, ставьте лайки, пишите комментарии. Всем хорошего настроения. Пока! To be jolly, la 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 la.